Народ, всем привет! Сегодня я выбрался в лес, небольшой такой лесок, вот, в березовую рощу, так можно сказать. Она возле села, возле реки Иня находится, вот. И сейчас мы ходили, очень много мусора нашли. Вот, народ, тут почему вы мусорите? Мне скажите, вот почему люди, которые ходят по лесу, мусорят? Я понимаю, там, вы дома намусорите, вам ничего не будет. А природа-то не любит мусор. Вы природе вредите этим мусором, блин. Вот честно. Не относитесь наплевательски к природе. Кто и так же считает, то, блин, я не знаю. Ставьте лайки, я не знаю. Пишите в комменты свое мнение об этом. Я буду хоть знать, что вот люди, блин, хоть кто-то, блин, заботится о природе, хоть кто-то, любит природу, заботится о природе. Вот вы посмотрите сами, блин, газеты, вон там мусор всякий, блин, реально. Как говорится, блин, природа-то без человека выживет вообще легко, а вот человек без природы не выживет ни за что, никогда. И не надо мне утверждать обратно. Вот вы попробуйте выжить там, к примеру, без картошки, без хлеба. Вы не выживете. Вы без ничего не выживете. Те же вот вы чипсы едите, тоже это, блин, все природные материалы. Природа это все изготавливает. Не надо только говорить, что нет, это все человек. Человек только пользуется ресурсами, которые выделяет нам природа. Ну то есть, блин, ну правда, народ. Кто также считает, ставьте лайки, пишите в комменты. Кто не считает так, то ставьте дизлайки и пишите в комменты тоже, почему так. По какой причине вы считаете, что я говорю сейчас правильно, а по какой причине вы считаете, что я сейчас говорю неправильно? Вот та же, блин, природа, говорите, удобрять надо, да природа себя сама удобрит. Блин, те же вот бревна трухлявые, они же перегнивают в земле и как перегной становятся. Народ, блин. Природа сама себя удобрит. Природа сама, блин, то есть себя как бы сможет, блин, как сказать, сама себя сможет выдержать. А и вы, блин, мешаете природе. Не говорите, что, блин, природа без человека не выживет. Человек без природы не выживет. По-любому. Вам много кто так скажет. Не надо говорить-то, что, блин, наоборот. Реально, ребята, блин. Кто сейчас смотрит это видео, пишите в комментах, почему я прав, а почему я не прав. Реально. Я сейчас сходил, я очень разочаровался в людях. Мусора, блин, столько сейчас нашел. Блин, реально. Был бы у меня с собой мешок, я бы все это собрал, забрал и унес, блин. Честно, ребята. Почему у вас такое свинское отношение к природе? Те же, блин, вот смотришь видео, сталкеры, блин, по Припяти, по Чернобылю ходят. Блин, ну что, с собой мусор, что ли, сложно брать? Нет, вы, блин, бросаете, кидаете. Я понимаю, что там сжигать нельзя. Блин, вы хотя бы в кучу мусор, блин, соберите. Реально, ребята, народ. Одумайтесь. Человек без природы никогда в жизни не выживет. А вот природа без человека на изи выживет. Я понимаю, там не во что собрать мусор. Вы возьмите, блин, сожгите. Вот честно. Ребят, до такой, блин, степени я сейчас иду, и до такой степени обидно, что нет людей, которые хоть
кто-то, блин, мало кто, блин, ценит природу. Вот, ребят, ну, блин, реально, честно. Мне прям, знаете, очень обидно за своих подписчиков, блин, хотя у меня их всего 3, блин. Ребят, кто не... То есть, кому не нравится то, что я говорю, возьмите, отпишитесь, поставьте дизлайк и так далее. Хотите, хейтерите меня, хотите, баньте. Ну, блин, все равно. Вот это вот нормально разве? Да нифига это не нормально. Вот это вот ненормально, блин. Природу загрязняете. Зачем это? Это все фигня, она же... Потом не знаю. Ладно, там еще пластик, какая-то ткань. А это все сгнить может в земле. Ну блин, ну не стекло же. Стекло сейчас токсично очень. Ребят, реально. Да и пластик тоже очень токсичен. Ух, блин, ну реально, природу-то беречь надо. Вы без природы никогда не выживете. Никто без природы не выживет. То мясо, если едите, то, блин, вы вдумайтесь, чем это мясо питается? Природными материалами. Природа-то без человека, блин, реально живет. Где не ступала нога человека, природа там очень чистая. Там просто идеально все. Там деревья растут, животные размножаются, живут. Вот даже взять те же горы, Таштагол там. Там, блин, настолько все чисто, аккуратно. Там народ, потому что заботится о своей природе, о своей культуре. Я не знаю. Народ, блин, Новосибирск. Куда вы, блин, смотрите? Здесь сейчас меня смотрит очень много человек. Ну, если это так, то, блин, почему вы такие свиньи, кто бросает мусор где-то? Нельзя быть такими. Если вы отдыхаете на природе, но есть у вас мусор, ну вы его возьмите с собой на помойке, выкиньте.